мы comprenons que depuisша certain nombre для vie modern плюс euh, наш проект устойчивое местное развитие euh, и мы видим на протяжении тех лет которые мы euh, работаем на украине и в вашем городе euh, мы видим как меняется облик наших пилотных городов и видим что очень много проблем стоит перед украинскими городами. И мы видим, что эти проблемы э, для каждого из нас являются э, нашими личными, э, и их все труднее и труднее преодолевать. Но мы видим, что есть э, несколько таких э, городских советов, и городских исполкомов, которые поняли, как надо себя вести, и что нужно делать, и что нужно найти какие-то новые формы euh, объединения людей для того, чтобы строить устойчивое развитие и, и вот эта новая форма commun, euh, совместной жизни, votre, жизни единого города, вот такие праздники, как праздник, который проходил у вас несколько дней назад, euh, связанный с 66-й годовщиной освобождения города и днем города, и сегодняшний Воздвиженский ярмарок, это, может быть, один из самых блестящих примеров такого объединения и примеров устойчивого развития города.